сойка.
ручеек. Сегодня рябчик вообще молчит. То когда снег шел, орал не переставая. Молчу. Ага. Перелетел. Собака. Молчком.
Да. И ты, друзья, как середа, блядь. Это гребаный бамбук, блядь. А ведь он тут есть, блядь. Да, Рябчик? Ты-то тут есть? Я ж тебя видел. Жирного петушару. Считай, я вон там встретил, увидел. И он, получается, полетел сюда. Вот либо он в том хвойнике сидит, либо вот в этом, либо просто туда. И все. И хоть ты его теперь зазови. Вон он. Вон он. Поднялся. Вон он. Петушара. Гуляет. Найдем. Блять, за ветки зашел. Сука. Есть контакт. Вот так вот. Четверочка, самокрут. Кучно попал. Ну, теперь пойдем искать. Ну, вот он, жеребец. Ух, наконец-то. Молодой. Хорошо прям. Ой, красавчик. Ну что, друзья, вот и состоялась охота сегодняшняя. Добыл один трофей, молодой бородач. Вот сколько бродили, тишина. Никто нигде не поет, погода то дождик, то ветер, то хер поймешь. Вот. Пришел, откуда в принципе пошел, начал свой путь, туда вернулся и увидел, как он сидит. Шевельнул головой, все, я его увидел, начал манить, он перелетел. Все,
Обошел это место, манил, и он, получается, с земли сел вот на эту веточку удачно. Ну, расстояние большое. Манил, 0 эмоций, кормится и все. Ну, результат отлично. 3-й трофей моего сезона. Надеюсь, не последний. Вот. Ну, а всем, кто был со мной, огромнейшее спасибо. Подписываемся на канал, ставим лайки. Всем пока-пока.